И сегодня у нас масштабный выпуск. Мы находимся в поселке Александровское, это Пушкинский район, юг города Санкт-Петербург. И в работе у нас баня 67 квадратов и большой, классный, красивый дом 222 квадратных метра. Мы помогаем заказчику делать отделку. Сначала стартанули и начали делать баню. Очень сложный проект, широкоформатная плитка, скала в зоне парной, парящие потолки, везде подсветка. Потолок из гипсокартона с закругленными стенами. То есть очень-очень насыщенный проект. После того, как мы его сделали, заслужили доверие заказчика, мы начинаем делать дом. Дом 222 квадрата. Сейчас у нас нулевой этап, поэтому весь этот кейс мы хотели бы подснять и показать вам. Для вас это будет 30 минут ролика, а для нас больше полугода работы. Работать будет и оператор, и я, и ребята, которые выполняют отделку. Поэтому обязательно напишите комментарий, поставьте лайк и присаживайтесь поудобнее. Выпуск будет крутой, интересный, насыщенный.